Александр Николаевич. Александр Николаевич, здесь начинается Украина. От этого яра Украина. Я поблагодарил его тихо. Я не упал на родную землю на колени, не заплакал. Я молчал. Передо мною была родная моя земля, непаханная, заброшенная, с уничтоженными селами. Земля завоеванная. Ничего на свете я так не люблю, как сажать что-нибудь в землю, чтобы произрастало. Когда вылезает из нее всякая былиночка, вот то моя радость. Хорошая тавродлыня. Да чего же весело было когда-то в нашем огороде. Выйдешь из сеней, посмотришь вокруг. Зелень буйная. А что делалось в начале лета? Огурцы цветут, тыква цветет, картошка цветет. Цветет малина, смородина, табак, фасоль. А подсолнечники? Мак. И чего только не насадит в огороде наша неугомонная мать. Thank you.
Матерь Божья, Царица Небесная, голубонька моя, святая великомученица, побей его изверга святым своим амофором, как повыдергивал он из сырой земли святую морковочку, святую морковочку, так повыдергивай ему, Царица Милосердная, и повыкручивай ему ручки и ноженьки, и попереломай ему, святая владычица, все пальчики и все суставы. Куда ты, собак, ломаешь? Чтоб тебе руки и ноги поломало, чтоб ты завяз в этом табаке до второго пришествия, чтоб ты завял, как завяла эта морковочка от твоих каторжных рук. Куда ты? Чтоб тебе руки и ноги повысохли, чтоб тебя разорвало, чтоб ты лопнул, висельник, матерь Божия, заступница лица. Ей можно было по три дня не давать есть, но без проклятия она не могла бы прожить и дня. Они были ее духовной пищей. Они лились из ее уст потоком, как стихи у вдохновенного поэта. Это было творчество ее пламенной, престарелой, темной души. А не принесли б мені мисочку узвару, так чого-то в животі припекло. Это ти тут лежиш, щоб ти не встал. Сейчас принесу. Чтоб ты ела, не наедался, чтоб ты лопнул еще маленьким, да чтоб тебя разорвало, да чтоб ты пропал совсем. У нас был дед, очень похожий на Бога. Когда я молился Богу, я всегда видел в красном углу портрет деда в старых серебряно-фольговых ризах. Пахнул дед землей и немножко мельницей. Он был грамотен по-церковному и по праздникам торжественно читал псалтырь. Мать ненавидела деда и считала его чернокнижником. Она выменила на ярмарке за курицу картину страшного суда. На страх своим врагам, прабабе, деду и батьку. Вот, смотрите, где я? Гляньте, видите? Тут все уже имели свои насиженные места. Батьку черти наливали в рот горячую смолу, чтобы не пил водки, не бил матери. Баба лизала горячую сковородку за долгий язык и за то, что была великой волшебницей. Деда держал в руках сам дьявол. За то, что он по праздникам читал волшебный псалтырь, проклинал ее, вследствие чего она третий год хворает. Та не гавкай, хоть ти на меня! І чого бо то я гавкав? А що б тобі? Эх, если б мне сейчас умереть здесь, в малине. Пусть бы искали меня, пусть бы плакали надо мною. Какой я был хороший хлопчик, святая душечка. Пусть бы потом понесли меня на кладбище, а я возле ямы как оживу. Нет, зачем возле ямы, я еще раньше оживу. Да как подымусь, а баба как побежит куда-нибудь и не вернется, а я тогда в хату. Не надо было трогать моркови. Пусть бы росла себе. А теперь кончилась моя святость. Сейчас войду и увижу все. Какую же меру кары получит моя свежая грешная душа? Очевидно, за первый грех все же небольшую. Так может быть не больше, чем этот огонь.
Вначале я ужасался этого суда. Потом постепенно привык, как солдат на войне привыкает к грохоту орудий. Чав и не переставав. Матерь Божия, царица небесная, як не дает он мне покоя, не дай ему ни на том, ни на чем свете. У нас на Украине простые люди в Бога не особенно верили. Самого же Бога не то чтобы не признавали, а просто из деликатности не отваживались утруждать непосредственно. Поэтому с молитвами обращались в более мелкие инстанции. Не молодника, да не косарика в лузе, не рыбалочки в море, да не купца в дорозе. Голубоньки мои, покарайте его, голубоньки мои, такую работу, чтоб не знал он ни сна, ни отдыха, и дайте ему такого начальника, да не косарика в лузе. Не буду есть скоромного, стану носить бабе воду, сколько захочет, начну ходить в церковь. Эх, если б выпали из гнезда ласточкины дети, я сразу накормил бы их мухами и хлебом. Только бы ласточки видели, на какие дела я способен. И рассказали Иисусу Христу. Что же еще... Пойду на улицу оказывать почтение великим людям. Дед говорил, что за это прощается много грехов на том свете. Пойду снимать перед ними шапку и говорить им «Здравствуйте». Где мне найти человека для почтения? Что делать? Куда деваться? Все великие люди работали в поле. Дед Захарка был кузнец, хотя я никогда не видел, чтобы он что-либо ковал. Здравствуйте, дедуль. Курил он такой лютый табак, что около него никто не мог близко стоять. Здравствуйте, дедуль. Говорили, что дедова запаха боялась даже рыба и плохо у него клевала. Деду, здравствуйте! Ну? Та йди ти під три чорти, не дразни мене. Крутися тут, носить вас нечистий. Было это на самом деле, но уже все минуло и растерялось где-то на дорогах. И никогда уже не вернется святость босоногого детства, и табак не зацветет для меня уже пышными ризами, и не мучаюсь я картиной страшного Божьего суда, а пугаюсь людского. И зачем я родился на свет? Не надо было мне рождаться. Было все это очень давно, когда не знал еще я, что все проходит, все изменяется в неотвратимой смене времен, и что все наши печали и наши поступки текут, как весенние воды меж берегами времени. Нянчили меня в раннем детстве четыре няньки.
Это были мои братья. Лаврин, Сергей, Василька и Иван. Не буде добра, не буде. Оці дітей не буде. Або яблочко. Ну, люди, та подайте ж, говорю, що милость ваша, ну. Три діти полюбили папу, а четвертий малесенький причепився тату, а четвертий малесенький причепився тату. Щоб вас волки загризли, подайте! Подайте, говорю! Ну, подайте! Не трогай. Ну что? Уйду. Ты что? Уйду, не трогай. Іди. Туда йому й дорога, ідолу. Людей хоть не буде пугать. Ні нищий був, ні чистий, його побери. Словно дуб розбитий громом. Не трань. Проходи. Не трань. Іди. То не хмара, то не чорна, загір виступала. Ой, то шведи, як та галичо, на Україну насувались. Много видел я красивых людей, но такого, как мой батько, не видел. Сколько он земли напахал, сколько хлеба накосил. С него можно было писать образы рыцарей, богов, апостолов, великих ученых или сеятелей. Он годился на все. Одно, что было у него некрасиво, одежда. Ну, такую носил одежду плохую, такую бесцветную, убогую, как будто бы изверги, чтобы унизить образ человека вообще, накрыли античную статую рваным отрепьем. Узнав на ярмарке в Борзне, что дома дети погибают от эпидемии, ударил наш батька по коням.
Деточки мои, соловейки-соловушки, да зачем же так рано свое вы пропели? С чем сравнить глубину отцовского горя? Разве с темной ночью? В горьком отчаянии проклял он имя Божье, и Бог смолчал. Явись тогда он даже во всей своей силе, батька, наверное, пронзил бы его вилами или зарубил топором. Вот он стоит передо мною далеко на Киевских горах. Прекрасное лицо его посинело от фашистских побоев. Печаль залила его очи слезами. Я еле слышу его далекое. Деточки мои, соловейки-соловушки, да зачем же так рано свое вы пропели? Тогда в том огне погибал всеми смертями человеческими, звериными, растительными, качался на виселицах, разлетался в прах и дым от катастрофических взрывов. Из мускулов моих раздробленных костей варили мыло в Западной Европе в середине 20-го столетия. Кожа моя шла на переплеты и абажуры для ламп. Валялась на дорогах войны грязная, потоптанная, выутюженная тяжелыми танками последней войны человечества. Случилось так, что я не удержался однажды, и, выкрикивая из пламени боевые лозунги и призывы к лютой мести врагам, громко простонал: «Больно мне, больно!» «Чего ты крикнул?» — упрекнули меня. «Что привело тебя к этому крику в такое великое время? Боль, страх, страдание!» Я художник, и воображение всегда составляло мою радость и мое проклятие. Оно внезапно изменило мне. При созерцании лиха мне показалось на одно лишь мгновение, что погибает не село мое, а весь народ. Что может быть ужаснее? Простите. Тікайте, бісові сини. Багато я вже вас перевез. Ох, багато. Да здоровий все, да молодий. Да все перевези, да перевези. Савка! Пойдем, Савка, надо перевозить. Нехай тікают. Пойдем, пойдем, а эти уже, мабуть, последние. Что-то вы, хлопцы, не той, не как его. Не туды будто идете. Одежка новостная, торбочки, ремни. Да и сами молодые, а заворачиваете не начали туды. Пойдем уже, довольно. Вы думаете, они нас перевезут? По-моему, нужно быть очень осторожными. Не знаю, чего они так тягают. Чего они той смерти боятся? Раз уж война, так нечего ее и бояться. Уж если судилась она кому, так ты ему уйдешь от нее. Уж как говорится, ни в танке не спрячешься, ни в печи не замажешься. Да возьми мой Головка. Как он на Ханкинголе тех самых бил. Всех до одного вычистил. Читал письмо? Ага. Полковник Левко Пивторак, я понимаю. Слушай, старик, ты можешь идти немножко быстрее? А это казна, что не люди. Ага. Слушайте, Дидо, вы можете идти немножко швидче? Не могу. Чего вы такой швидкий стали, кто вас знает? Старый я уже швидко ходить. Отходил свое. Скажите, а где же речка?
Далеко ли река? А вот и река. Чего встали? Повезем уж, а там что Бог даст. Не сумели соблюсти себя, так уж повезем. Тихай ты, черт вашу душу бери. Куда шагаешь? Чавна не видал, воин. У тебя готово, Савка? Можно. А туч понаперла, бать, что робится. Страшный суд, что ли, начинается? Я смотрел на сурового кормчего. Мне показалось, что меня перевозят на тот свет. Стыд и отчаяние, и невыразимая тоска охватили меня. Прощай, моя красавица Десна. Черт его знает, что она такое началось. Сегодня утром приходит в хату какое-то дерьмо. Да все кругом в оружии, да в ременях, да в очках. Он вроде того, что возле тебя сидит. Так еще револьвер вытягнула, да кричит, вези, говорит, скорей куркулю. Дай богу, правда. А у самого руки дрожат, и очи выторщил, как ерщ окунь от страху. Вот творение, хай бог не верит. А черт знает что. О, скоро, мабуть, появится Герман. Диду, перевези. Ага, а не знают трясти их матери. Что кому на войне судилось помереть, так и не выкрутишься. Никакой чел тебя не спасет. Коли б мой Левко со своим полком был здесь, тот бы не отступил, нет. Тот бы этого чавна повернул назад, да по шаям, по шаям. Ага, вот такой и мой Демид. Его хоть огнем жги, хоть на шматки режь, но не отступит. Куды твое дело? А ци думают спастись. А мы глядим, выйдет на то, что долго будут харкать кровью. Это же все, доведется забирать назад? А доведется. Шутка сказать, сколько земли надо отбирать назад. Ведь это же все кровь. Да наша часть вынуждена была отступать. Балакай, не умели биться. Вот тебе и отступление. Что в войсковом уставе сказано про войну? Ну, сказано, коли целишь ворога, возненавидь цель! Я, деду, ненавижу фашизм всей душой. Значит, душа у тебя мала. А душа на хлопче бывает всякая. Одна глубокая и быстрая, как Днепро. Другая, как Десна. А вот третья, как лужица. А часом бывает, что лужицы нет, а что-то мокренькое, вроде, извините, бык на крапиве. Но если душа большая, а человек нервный. Нервный! А, уже распинаются нервные души. А нема то, чтоб тихо подождать. Ты подумай себе, Савка, как народу смотреть на все это. Ведь все же надеялись на них, как я на своего Левка. А на вон, что получается. Диду, перевези. Не знаю, как ты, Савка. А меня с Днепра из Десны, не то что Гитлер. Сам нечистый не выгнал бы. Не у ночи будь упомянуто, прости, Господи. А вы что думаете, нам не тяжело? Думаете вы, жизнь ведь она уже теперь ваша. А только, я так скажу на прощание, не с той чаши наливайте. Пьете вы, я вижу, горе и тоску, зря пьете. Это, хлопцы, напитки не ваши. Это напитки бабские. А горе и тоска подтачивают человека, как червь. Побеждают быстрые да сильные, а не жалостливые.
постойте трохи. Так что ж прикажете передать фашисту? Как встречать его? Как в глаза смотреть? Передайте, что скоро вернемся. Не древьте, Диду, вернемся. Прощайте, Диду. Прощайте. Простите нас, что не уберегли вашу старость. Мы вас, Диду, никогда не забудем. Иди! Не крутись перед очами! Где бы я ни был, как ни бушевали вокруг меня вражьи ветры, им никогда уж не погасить того огня, что зажег во мне когда-то в челне дед Платон. Что наша жизнь, что наша кровь, когда страдает вся наша земля, весь народ? Были ли вы коммунистом или нет? Был ли у вас партийный билет? Наверное, не было. Но зерно, посеянное великим сеятелем Лениным, взошло и выросло в сердце вашем. Не забудем и не простим вашей смерти, враг, никогда. Вот если бы спросили у меня, какую музыку любил я в раннем детстве, какой инструмент, каких музыкантов, я бы ответил, что больше всего любил я слушать клепанье косы. Это и была для меня самая чарующая музыка. Порой теперь еще кажется мне, поклепай кто-нибудь косу под моим окном, я сразу помолодел бы и бросился в работу. Высокий и чистый звон косы предвещал мне радость и утеху с самых ранних лет. Комары сидят. Не сидят, целый будет. Так в Десне утонет, вот чтоб я пропала, утонет. Не утону, мама. Ах, разбойник, упадешь там с крутизны в пропасть. Горе мне. Ну, мама, чего бы я падал? Ну, довольно. Так
как косой зарежешься. Говори, будешь прыгать между косами? Не буду, не буду. Все ли взяли, что надо? Все взяли. Не едь, голубчик. Сыночек мой. Не пускайте его. Долго, не один десяток лет будет провожать она меня, глядя в слезах на дорогу. Долго будет крестить мой след, чтоб не взяла меня ни пуля, ни сабля, ни наговор лихой. Долго буду рваться я, спеша в тревожную даль. Разлука совьет себе гнездо в моем сердце, и я буду спешить навстречу неизвестному, только я ничего еще об этом не знаю. Пахнет болотом и травами, пахнет хлебом, батьком и косарями. Звездный мир поворачивается разом с нами, и я незаметно уношусь в сон счастливый. Thank you.
года я у нас на сенокосе, что-то говорили, лет полтораста заведовала ворона. Это была, так сказать, наша фамильная ворона. Она безошибочно угадывала приближение дождя или грома еще при совершенно безоблачном и ясном небе. Один только дядька Самойло не поддавался вороньим чарам. А не сдохнешь ты, киш нечиста сила! Дядька Самойло орудовал косой, как добрый художник, кистью. Легко и быстро. Если б его пустить с косой прямо, он бы обкосил весь земной шар. Были бы только трава, да хлеб, да каша. Беспокойство, движение и борьбу я видел везде. В дубовой вербовой коре, в старых пнях, в дуплах старых верб, в болотной воде. На чем бы ни остановился мой глаз, всюду и везде я вижу что-то похожее на людей, коней, волков, гадюк, святых, что-то похожее на войну, на пожар, драку или потоп. Все жило в моих очах двойной жизнью, все призывало к сравнениям. Чего только не видел я на одном лишь небе. Облачный мир был переполнен великанами и пророками. Великаны и пророки непрерывно состязались в битвах. И детская душа моя не всегда их принимала, впадая порой в печаль. И если б хоть малую долю всего этого судилось мне поставить в ясный книжный или картинный ряд, недаром жил бы я на свете и огорчал начальников своих. Недаром. По сей день я еще не знаю темноты. Еще светит мой мозг, непрерывно и ясно освещая видимое и невидимое без числа и порой беспорядка безграничной череде картин. Мечтает.
тех пор я ни разу не ударил коня. Та чого ж вона твоя, коли то моя копиця? Та де ж вона твоя, коли це моя копиця? А я тобі кажу, що то моя копиця. Та не бреши, бо це моя копиця. Та ти мене не сіпай, поніть. Я тебе не сіпаю. Та ти не сіпай. Не хватай мене теж, матері твої камінка. Моя копиця, чортової мати, твоя. Та це моя, що ти хватаєш чужу копицю. А я тобі кажу, що то моя копиця. Та не хватай, моя копиця. Я тобі докажу, що це моя копиця. Ти береш чужу копицю. Я тобі мітку покажу. А я тобі докажу, що це моя копиця. Моя вербова, а твоя дубова. Моя дубова, твоя вербова. Ерчики, моя вербова. Моя копиця, ай, бісова твоя душа. Уб'ю, закалю. Сибір, нашого царя! Хлопці, за мною на цьому голосу постата триклято! Я юмаш вербовую! Оце дорогова! Оце дорогова! В этих горячих битвах особенно отвагой и храбростью отличался наш дед. Прошло уже полстолетия, как его не стало. Но сколько бы я ни жил, я никогда не забуду воинственной страсти, таившейся в доброй дедовой груди. Он был способен к такому высокому накалу гнева, что ему мог бы позавидовать самый большой в мире артист или генерал. Полудновать, что ли? Какой там полудновать? Ужинать пора. Раскидался. Thank you.
Много было в жизни моих отцов хорошего, но много трудного, много неустройства, темноты и зла. Неясные надежды и тщетные ожидания находили себе могилу в водке и несогласии. Но больше всего отпустила им судьба работы тяжелой, и вся жизнь их была скорбна, как жизнь древних. И так мне хорошо плыть за водой, так легко, словно я не плыву. Там лев. То ведь... Ну, добрый. Что это я пишу? Кажется, не плыл я в душегубке ночью по Десне. Или плыл? Нет, кажется, не плыл. Но над львом, я думаю, пора поставить точку и перейти к описанию домашних животных. Потому что я чувствую какую-то неуверенность. Уже приближаются редакторы ко мне. Они живут у меня везде. Один за левым ухом позади, другой под правой рукой, третий за столом, четвертый в постели для ночных редакций. Все они исполнены здравого смысла и ненавидят неясности. Но почему же все-таки не написать, что когда я был мальчиком на Десне, мне страстно хотелось, чтобы всюду водились львы и чтобы дикие птицы садились мне на голову и на плечи, не только в снах. Это неправдоподобно, этого могут не понять. Льва можно было не увидеть, если вообще это не фантазия. Вычеркиваем. Ни за что. Я чувствовал тогда, что, может быть, оно пригодится. Для чего? Не знаю. Может быть, для счастья. Льва можно заменить чем-нибудь более созвучным. Можно написать правдиво про коней. Кони ведь были у нас. Да они были худые и некрасивые, мне про коней стыдно писать. Тогда их можно как-то обобщить. Их нельзя обобщать, они были в коросте. Но лев-то все же проходил нашим берегом. И когда случилось крушение поезда, выпрыгнул он на волю, глянул вокруг. И так ему, очевидно, стало скучно, так надоели зрители, укротители и все на свете, что махнул он на все и подался на Десну найти себе хоть немного покоя. Плохо человеку, когда высыхает и слепнет воображение,
когда, оглядываясь в сторону самых чистых источников своего отрочества, ничего не видит он дорогого, ни будничного, и ничто не греет его, не будет ни радости, ни человеческой грусти. Бесцветен этот человек, какую бы высокую должность ни занимал он, и труд его, не согретый теплыми лучами времени, бесцветен. Почему же я должен пренебрегать всем прошлым? Не для того же, чтобы научить внуков пренебрегать когда-то дорогим и святым моим настоящим, которое станет для них тоже прошлым когда-то в великую эпоху коммунизма. Челны, возьмем весла ясеневые и вернемся на Десну, на весенние воды, где спасали мы с батьком людей и коней. Жили мы в полной гармонии с силами природы. Зимой мерзли, летом жарились на солнце, осенью месили грязь, а весной нас заливало водой. А кто этого не знает, тот не знает радости и полноты жизни. Спасай людей на загребелье. Потопают, слышишь? У тебя чел на всю губернию. И сам ты мореплаватель. Позвольте, так ведь Пасха святая. Ну помолчи. Ой, рад бы я людей спасать, боюсь греха. Как их спасешь, не разговевшись? Должен же я съесть кусок Святой Пасхи. И выпить тоже надо по закону. Не могу я праздника не уважать. Сядешь, карцер. Вместо грамоты за спасение человечества и скотины будешь бить клопов в кутузке. Добре. Будьте вы прокляты, душегубы. Еду. Ну, куда же ты поедешь, Пасха? Давай на свеченую. Грешить так грешить. Садись, Макар. Садись. Добре. Давай, Макар. Добре. Христос воскресе. Воистину воскрес. Наливай другую. С вербою вас, с водою, с бедою, с весною. Наша слава. Это был мой дошкольный героизм.
за который меня теперь, наверное, послали бы в Артек. Христос воскрес, мокрогузые! Воистину воскрес! Тогда артеков мы тоже не знали. Давно это было. Земли до небеси. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Потерпите, православные! Преблагий Создатель посылает вам знамение в водах своих, как благое предвозмездие урожая, злаков и трав. Куда правишь, идол? Кати прав. Тут Христу пришлось услышать за наводнение такое, чего не слышал ни один председатель за неблаговидные дела. Да еще кто-то пустил провокационный слух, будто бы попадья ела великий пост скоромное, которое она получала вдоволь из закрытого поповского распределителя. Ну и потом, батюшка робится. Христос воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Пожалуйста. Христос воскрес! Воистину! Батько ощущал себя спасителем утопающих, героем-мореплавателем Васко де Гамой. И хоть жизнь послала ему вместо океана лужу, душа у него была океанская. Микола! Микола! Забирай дітей! И, может быть, потому, что души у него хватило бы на целый океан, Васко де Гама иногда не выдерживал этой диспропорции и топил свои корабли в шинке. Христос воскрес! А ну его! Воистину воскрес! Спасай, Микола, да хоть не смейся, а то, я вижу, скоро хату понесет. О-о-о! Уже ворушится. Да ну в самом деле, спасибо. Какая это у нечистого Пасха, если ее, прости господи, приходится есть несвеченую, а? Весь приход на стрихах, а в хатах самые плавают. Воскресение день, просветим людей, Пасха Господня, Пасха. От смерти до жизни. От земли до небеси. Тут, батюшка, на воскресенье день, а вниз по матушке запеть бы следует. Замолчи! Замолчи! И тут ты против Бога, нечестивец, безбожник лукавый. Батюшка, и вы, дяки ты, пономарь. Давайте относить то исповедание веры условимся сразу. Я не против Бога. Держи ее за рога, Сашко, держи, не бойся. Не против Бога я духовные лица, не против Пасхи и даже не против Великого Поста. Не против вола его, и осла его, и всякого скота его. В пекле гореть будешь за такие слова. Конечно, Богу с неба виднее, чем нам. Но в самом деле, почему я должен хвалить Бога, и особенно на Пасху, за такой разлив? Не вижу я добра в этой воде. Пути Господни неисповедимы! Конечно, в такой пропорции воды должен быть, очевидно, великий божественный смысл. Только я про себя знаю одно. Штаны у меня мокрые, и чуб не высыхает. Замолчи, нечестивец!
Господи, спаси! Ну и приход. Каждую весну вот так мокнет 1000 лет. И чертик не потопит, и не выгонит отсюда. От природа. Весна к нам плыла обычно с Десны. Тогда еще никто не слышал и не знал о преобразовании природы. И вода текла куда и как попала. Настоящее всегда на пути от прошлого к будущему. Да, диалектика. По жаждущим степям нашей Родины преобразуют землю, овладеют космосом. Никогда не надо забывать и помнить всегда, что народ избирает своих художников для того, главным образом, чтобы показывать миру, что жизнь прекрасна. И кажется порой удивительно жалким, что не хватает у нас ясности духа проникнуться ежедневным ощущением счастья жизни, и поэтому так много красоты проходит мимо наших очей. Благословенна будь, моя красавица Десна. Вспоминая тебя много лет, я всегда становлюсь добрее, чувствую себя богатым и щедрым. Так много дала ты мне подарков на всю жизнь. Счастлив я, что родился на твоем берегу, что пил твою мягкую веселую воду, ходил босиком по твоим нетронутым чистейшим пляжам, что считал в тебе зори на опрокинутом небе, что и по сей день, глядя порой вниз, не потерял счастья видеть эти зори даже в будничных лужах житейских дорог. Запойте! Птицы в небе, девчата в поле, взойди, солнце!